Да. Поэтому мир всегда меняет маленькая кучка придурков. Думаешь так, да? В смысле, думаешь так? Сколько большевиков было? Не знаю. Смотри, Российская империя 350 миллионов человек. Нет, подожди. Сейчас скажу сколько. Минимум 250 миллионов человек российских. 200-250 точно Да. было. Точно было. Большевиков максимум несколько тысяч было человек. Благодаря большевикам появилась Северная Корея, Китай в том виде, в котором он есть, Кампучия, Восточного блока советские страны. То есть маленькая горстка вот большевиков